Доброго ранку, рубрика корисних порад триває. Сьогодні ми завітали в магазин Лавка Чудес, дає різноманіт гарних прикрас ручної роботи, і ми спробуємо виготовити таку красу зараз у вас на очах. Дивіться уважно, що ми будемо робити, як ми будемо це виготовляти. Я думаю, сьогодні ми зробимо такий невеликий, дуже маленький майстер-клас по зготовленню сережок, самих простих, але дуже ізячних. Сделаем их белого цвета, то есть они ко всему подходят и, в принципе, к каждому почти лицу. Нам для этого нужно бусинки, нам для этого нужно такой вот кусочек ленточки. Будет деп приобретать. Да, можно в принципе и атласную ленточку использовать, но с этим интереснее. Гвоздики, то есть по гвоздику на каждое ушко, то есть мы делаем две сережки. Сразу рассказывать да, мы можем это приобретать, чтобы люди могли посмотреть и сразу. Бегом прямиком прибігти в таку лавку, дайте, куп, хочу, хочу дуже зробити сразу рассказываю, вот эти вот самые простейшие вещи, то есть булавки, крючки, швензы, в которые вот это вот все навешивается и вставляется вот это вот в ушко, можно приобрести прямо здесь вот в лавке. Или же, ну, если что-то поинтереснее, какие-то заготовки, то надо искать магазины с бижутерией, в которые непосредственно вот или тканевые магазины, или есть у нас парочка магазинов в городе, в котором продаются все вот эти вещи, и бусины, и заготовки, и даже, все, вот, все. И даже инструменты. Все, дуже да. Добре. значит, давите, уважно, пошукайте, найдите, сделайте. Так, okay. я готова. Давай еще что-нибудь уже побыть. гарні а, сережки. Берем одну булавку в руки ось так. Да. Нанизываем на нее бусину белую. Так. А теперь можно лишнее в принципе откусить, там половину этой штучки. Можно не откусывать. Продажа, вот 9, э, да, вот на плоскогубцах и на круглогубцах вот на тех, что у меня есть, э, есть такой вот uh -huh. место, yeah, да, как кусать. скильки половину mm -hmm. можешь откусить, там достаточно. Потом кончик ленточки мы подворачиваем внутрь и еще раз внутрь заворачиваем. Таким образом край ленточки мы прячем в такой вот подворот. Yeah. Потом этот подворот одеваем прямо вот сюда, вот посередине, на вот эту вот булавочку. Yeah, <coughs> а дальше мы формируем складки. Надо стараться примерно одинаковой ширины. Для этого можно, ну, допустим, по цветочкам себе ориентироваться, да, тут есть mm -hmm. такой рисунок. Формируем просто одинаковые складки в одну сторону, в другую сторону. В одну сторону, в другую сторону. Вот такую вот складываем гармошечку, не очень длинную, примерно так вот четыре сложения, отрезаем краешек, чтобы его еще подвернуть, и заканчиваем таким образом изделие, то есть подворачиваем еще так же само да. и одеваем на эту булавочку. Я не знаю, кто придумал эти сережки, но, на мой взгляд, идея была идеальная. Ну, как, как и... Слушай, ты их на вечер, так? Да. да еще раз, быстренько чик-чик, забыла и побегу. Примерно так. Видишь? Тем более, что можно выбрать бусину под костюм, там, допустим, черную под черный костюм, голубую, там, бирюзовую, какую угодно. Потом оставляем чуть меньше сантиметра для того, чтобы закрутить вот здесь вот петельку. Откусываем этот краешек. Даже можно чуть меньше. Я оставила. Загибаем булавку под 90 градусов. Вот так вот. Берем кончиками круглогубцев. За самый конец булавки. И уверенным движением от себя прокручиваем. Чтобы сформировать петлю. Уже. В общем, вот это, в общем-то, вся премутрость, да, изделие почти готово. Осталось только повесить вот эту вот оригинальную бусину на швенцу. Ось такі гарні сережки можна зробити за 5 хвилин. До побачення. До наступної зустрічі.